Васильки, воржи. Это мой родимый дом, часть моей души. Все пригорки и поля знаю наизусть. Это родина моя, сказочная Русь. Милая российская глубинка, чистая, как первая росинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Вдоль обочины дорог домики стоят, на скамейках у ворот бабушки сидят, а над крышами из труб кружится дымок, приглашая заглянуть в дом на огонек, приглашая заглянуть в дом на огонек. Милая российская глубинка, чистая, как первая росинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Ты во все года сердцу дорога, ты моя судьбинка. Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Мы начали очередную программу «Искры камина». У нас в гостях у камина сельская жительница, да, так скажем, вот песня о глубинке. Это вот Татьяна Пермякова из села Миасское, можно сказать, про себя спела, про свою жизнь, а познакомил меня с Танюшей Андрей Пядышев, которого вы очень хорошо знаете и любите. Он многократный герой нашей программы. И как-то он мне сказал: Виталий Абрамович, у нас там есть вот такая молоденькая девочка, вот, и поет хорошо, в общем, это для «Искры камина». И вот мы знакомимся с Танюшей на бенефисе Валентина Матвеевича Бубенчикова пару месяцев назад у нас. Как мы вам и обещали, мы провели этот бенефис, и вот ко мне в ДК Миасское подходит молоденькая девушка, совсем даже и не сельская, и совсем даже не городская, а я бы даже сказал, такая столичная девушка. Я все правда говорю? Правда? Все правильно. Я вот только, конечно, я тебя расспрошу там о жизни, о том, о сём. Я хочу нашим телезрителям сказать о том, что вот наша программа, ее могут потом показывать, повторять, когда угодно. Через месяц, через год, через 10 лет, через 15. Она теперь будет жить, как говорится, всегда. Но снимаем мы ее в самом преддверии 70-летия Великой Победы. Вот давай споем. Я знаю, что у тебя есть вот такие песни, но вот одну хотя бы мы споем в память, в дань тем людям, которые ковали победу. А потом поговорим. Хорошо? Хорошо. Поехали. Май, весна и счастливые лица, День Победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества, сил было в вас. Два словечка простых я прикрою, вы в бою повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. Тихо вышел во двор на минутку и, страдая от ноющих ран, закурил, как в войну, самокрутку. На крылечке седой ветеран
над землей полоска тумана, расцветает салют вдалеке, а у старенького ветерана покатилась слеза по щеке. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны. Май, весна и счастливые лица, День победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Ну вот на такой торжественной ноте хочется поспрашивать тебя, вот как так? Тебе всего 20 лет, и обычно твои сверстники все-таки сегодня как-то тянутся к попсе, к таким вот самым модным современным течением музыки, а у тебя серьезный подход, народная песня, стилизованная народная, вообще такой вот серьезная лирика. Откуда это? Ну, видимо, с детства я уже начала петь. У меня с 3 лет уже... На стульчик ставили? На стульчик ставили, да. С 3 лет уже у меня бабушка стихи заставляла учить, и песни, и слова песен. У нас дома всегда, у нас большая родня, и всегда застольные песни были. Серьезные. Серьезные застольные песни, народные. И как бы в душу это впало, и я вот люблю народное больше творчество. Конечно, да, вот я не слышал вот этих твоих мыслей, но это такой железный механизм передачи песенных традиций, потому что дети махонькие, они это схватывают мгновенно, быстро учат, быстро запоминают, быстро влюбляются. И как-то вот, в общем, так было. У тебя, ты классический образец, в общем. Ну и как сейчас бабушки, дедушки, значит, приветствуют свою воспитательную работу. Да, так же. А потом, ну вот там 3 года вот на стульчик ставили, значит, стихи, песни учили, застолья, а дальше? Но потом мама видит, что у меня талант, видит, что я в музыке меня тянула, да, все, хотелось играть на каком-то инструменте, все, представляла пианино, что прям вот это все. Потом меня отдали в музыкальную школу. В Мяском? В Мяском, да. А, я прошу прощения, ты в Мяском родилась? В Мяском родилась, да. Вот ты на все в родном крае своем, да. Потом в 6 лет меня дали в музыкальную школу. Когда меня привели в музыкальную школу к директору, она спросила: девочка, на каком ты хочешь инструменте играть? Я говорю, на дудочке. Но она говорит, ну, раз у ребенка нет интереса играть, значит, идите в хоровое, на хоровое пение. Вот. И я пошла в направление хоровое вот, пение. Получилось там 7 лет. Можно сказать, 6 лет на сцене пою. Вот. Потом первым моим руководителем была Рыжова Вера Владимировна. Вот. Она мне многому всему научила, за что я ей очень сильно благодарна. Потом мне стало интересно, думаю, ну, как-то эстрадное все вот это вот, думаю, еще хочется попробовать в других направлениях. Ну, фольклор у нас еще есть в Мяском. Преподавателем моим вторым стала Попова Светлана Филипповна. Она мне научила тоже вот народные манеры, вот это все уже. Как бы почувствовала себя, что это мое, и песни народные, и везде мы ездили и на Кузьминки, и на Иван Купала, и на всякие капустники, куда нас приглашали везде. Также у нас вот в институте сейчас казачий хор, 2-й год. Уже вообще, и казачьи песни теперь меня интересуюсь. Телезрителям сказать, вот
Я попросил Таню привезти на съемки там какие-то фотографии, может быть, там какие-то грамоты. Думаю, ну, чуть 20 лет, думаю, ну, привезет там 3-4 грамоты, все. А тут вот целое собрание сочинений, вот этих дипломов. Ты, в общем, там у себя и везде победила всех, кого только можно. Да. В общем, тут десятки. Ну, это еще половина только грамот. Это еще не все. Их много очень. Вот. Ну, вот это вообще все очень хорошо. И когда ругают молодежь, ругают вообще всех, что вот и народная песня угасает, и вот, значит, там как-то мало интересуются. Во-первых, значит, многие люди глубоко заблуждаются, считая, что народная песня это то, что было там 200 лет назад. Народная песня, она современное явление. Давай, все-таки надо петь. Я знаю, что у тебя в репертуаре есть такое направление, это вообще вот святые песни о наших мамах. Их очень много написано, огромное количество просто, значит, выдающихся песен. И у тебя такие есть ведь? Да. Давай вот, и, значит, как говорится, благодарность маме твоей, которая, я вижу, она, как это сказать, она тебе очень хорошо, маме на плечо подставляет, правда? Да. Да? Вот. Ну и вообще всем мамам. Да. Потому что мама это самое святое существо, какое есть. Правда ведь? Ну что, споем? Да. Поехали. Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы и опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка. Замечательная песня. Я думаю, большинство мам, которые смотрят сейчас эту программу, всплакнули. И это хорошие слезы. Это очень хорошие такие слезы. А давай еще какую-нибудь песню споем на эту тему и пойдем разговаривать дальше. Все равно люди ждут песен. Вот закрепим эту тему мамину. Есть такая песня? Есть. У тебя Есть. много песен. Давай, поехали. Как хорошо, что есть родимый дом, и в доме том не протекает крыша. И голос детства вновь из дома слышу,
а в доме пахнет свежим молоком. Как хорошо под мамино крыло свернуть с дороги, дороги дальней бесконечной. Хоть на денек стать девочкой беспечной и ощутить родимое тепло. Как хорошо, что ходики в дому еще идут, и жив сверчок за печкой, а у крыльца стоит березка свечкой и нежность дарит сердцу моему. Как хорошо под мамино крыло свернуть с дороги, дороги дальней бесконечной. Хоть на денек стать девочкой беспечной и ощутить родимое тепло. А окна в доме, как всегда, на юг, чтоб было больше в нем тепла и света, чтобы подольше в нем гостило лето. И это все от материнских рук. Как хорошо под мамино крыло свернуть с дороги, дороги дальней бесконечной. Хоть на денек стать девочкой беспечной и ощутить родимое тепло. Я еще раз хочу напомнить вам, что в гостях у программы «Искра камина» сегодня Татьяна Пермякова, жительница села Мяска Красноармейского района Челябинской области. Вы уже, наверное, забыли об этом, думаете, какая-то столичная звезда. Нет, вот такая вот простая сельская девушка. Мы когда готовились к передаче, мы готовимся, знакомимся с нашими героями. Я узнал, что Таня и поет, значит, сольно, и в казачий хор ходит, и еще театром занимается. Вот это что? Это вот как? Это зачем? Объясни. Просто стало интересно, не только проявить себя не только именно в пении, но еще и попробовать себя в роли актера. Вот даже да, Надежда Ивановна Кириченко, мой народная наша режиссер народного театра нашего. У вас там ведь очень давно существует. Да, 40 лет вот было в 2013 году. Уже получается 42 года. Серьезно. Да, вот. Пригласили меня, так что совпало, что я в Доме культуры выступала, а Надежде Ивановне нужен был актер, а я как раз там мелькала, можно сказать, так все выступала. Она мне предложила: не желаешь попробовать, вот нам надо героиню? Я говорю: конечно, с удовольствием. Чё? Она говорит: ну давай, приходи к нам тогда. Ну вот, уже 3-й спектакль вот играю. И тебе нравится? И очень, вообще очень нравится. Я вот хочу всем телезрителям сказать, что вот, наверное, так и должно быть, потому что, Таня, во-первых, ты получаешь профессиональное образование. Ну вот скажи пару слов. Ты студентка Института агроэкологии. Вот, институт, то есть будет у человека профессия, нужная, необходимая, и в это время вот творчески себя развиваешь всесторонне. Это можно назвать это для души, правда? Для души, для сердца, для людей, для тех, кто вокруг тебя, правда ведь, да? И вот это очень хорошо. Победы победами. И время хватает. И учишься хорошо. Да. Небось. Хорошо. Все у тебя все в порядке. Да. Такая песня «Реченька, речонка». Поем ее? Да, конечно. Поехали. Реченька, речушка, катерок качала, девочка, девчушка плачет у причала. Реченьке, речушке снится синее море, у тебя, девчонка, что за горе? А над речкой облака золотые, тонким дождиком грибным налитые. Мы с тобой еще совсем молодые, над рекой споем. Ростай, реченька моя, да невзрачная, сохрани любовь, да спаси ее. Реченька моя, да прозрачная,
сначала. Реченька, речушка, белый пароходик, ты не верь тому, что все проходит. А над речкой облака золотые, звонким дождиком грибным налитые. Мы с тобой еще совсем молодые, над рекой споем. Русская реченька моя, да невзрачная, сохрани любовь, да спаси ее. Реченька моя, да прозрачная, словно небеса над Россией. А над речкой облака золотые, звонким дождиком грибным налитые. Мы с тобой еще совсем молодые, над рекой споем. Русская реченька моя, да невзрачная, сохрани любовь, да спаси ее. Реченька моя, да прозрачная, словно небеса над Россией. Реченька моя, да невзрачная, сохрани любовь, да спаси ее. Реченька моя, да прозрачная, словно небеса над Россией. А я напомню, что у нас сегодня в гостях Татьяна Пермякова, села Мяское, Красноармейского района Челябинской области. К сожалению, у нас есть некий формат, мы еще только начали распеваться, а время нас поджимает. Поэтому я предлагаю спеть на финал какую-нибудь первой передачи, какую-нибудь такую боевую, молодежную, яркую песню и записать потом еще одну передачу. Не возражаешь? Конечно, Песенки? я только за. Вот. Какую песню споешь? Ну, я спою песню «Ромашка», народная. Это такая, да, она Песня. такая, она боевая, Да. такая хорошая песня. Русская народная песня «Ромашка». Значит, дорогие телезрители, вы обязательно нам напишите о Татьяне Пермяковой, что вы о ней думаете. Нам вообще интересно и важно знать ваше мнение. Адрес у нас простой: Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». Если вы вдруг не успели посмотреть какие-то передачи, заходите на сайт телеканала otv1obl.ru и смотрите там «Искры камина» хоть с утра до вечера. Все они там есть, эти передачи. Ну что, и на подсошок первой программы. Поехали. Ромашка, ромашка, цветок полевой, рядом с той ромашкой колокольчик голубой. Обещал ромашке век ее любить, обещал ромашке росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Сорвали колокольчик, а он ей росу бросил на прощание, как прощальную слезу. Обещал ромашке век ее любить, обещал ромашке росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Плакала ромашка, слез не тая, плакала ромашка, словно любя, а слезы ромашки горькой такой вырос на пригорке колокольчик другой. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, плюнет, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. А слезы ромашки горькой такой вырос на пригорке колокольчик другой. Обещал ромашке век ее любить, обещал ромашке росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет,